Алексей, здравствуйте. Привет. Мы находимся в городе Арлингтон. Я прилетела буквально пару часов назад, а вы прилетели чуть раньше. Алекс, заходи, заходи. Алекс тоже здесь, как вы видите. Расскажите, ребят, как добрались, как дела? <свы> С трудом добрались. <свы> сколько часов вы ехали? Знаешь, какое количество. Я выехал из Киева в 8 утра 1 августа. А, августа. То есть сколько это? Ну, а приехал я где-то в 4, 4, утра вот сегодня. 3 августа. Да. Сегодня 3 августа? Да, да. сегодня 3 августа. Да. Это учитывая еще, что у нас минус по времени. Да. Ну, короче, все очень долго. Короче, сложно, да, но я очень рад, что мы на турике. А ты рад? А я да. Я ехал сюда 60 часов. 60. Мне 60. было круто. Я надеюсь, обратно будет дольше. Какие первые впечатления от Арлингтона, от Техаса, Дикий Запад и все такое? Так, проблемы с едой, но вроде красиво. Пока не угадали с едой. Причем Алик выбирал, то есть мы доверились Алику, мы решили, что нужно заказывать еду из одного места, чтобы максимально быстро, да, покушать все вместе, вот, и дали телефон Алику. Алик сказал, сейчас я выберу самое вкусное, что там будет, мяско Алик обещал, и что еще? Картошку. Картошку, да. Звучит неплохо. Ну, мы не угадали. Не угадали. Ну, кнопку нажимал не заказать, так что... Да. Три, требует да, дальнейшего расследования. Но, как по мне, тут очень сильно жарко. На, на, на градуснике, по-моему, 41 градус, да? да. Э, это очень много. А мы сейчас что делаем? Мы едем на, на медиадень. Ура! Ура! Как вам практисы? Как вам установка на турнире? Кстати, практисы четенькие. Много места, компьютеры стоят, в принципе, удобно. Э, что там у нас есть из плюсов? А мне все нравится. А, снеки ночью украли. Короче, Жора вчера приехал, говорит, типа, много доритосов там, ну, все, что мы любим, да? Uh -huh. Вот. А с утра приходим, а нету уже доритосов. Жора, а Жора наверное. думал... Он думал, что я взял, но я не заходил в практику. А дверь была открыта. Получается, кто-то ночью украл все доритосы. Короче, пока что все сложности, с которыми вы сталкиваетесь, так или иначе, связаны с едой. Да. да мы главное, просто любим покушать. Потому что три ночи подряд я ел Макдональдс, и мне нужно здоровье. Поэтому заказал картошку с мясом А оказалось, что Макдональдс это здоровая пища здесь По сравнению с тем, что мы ели только что <сёк> Да, ладно, ребят, пишите в комментариях Что попробовать в Техасе, как питаться И как выживать в такой температуре А мы едем на день, потому что наш шаттл уже, наверное, подъехал Ну что, мы уже на улице Очень жарко, как мы не рассказали Вот стоит наш шаттл, и мы в него садимся И едем на веню No, like <laughs> driving, driving. Мы ехали минут пять, наверное, семь. А приехали в Арлинтон Конвеншн Центр, кажется, это так называется. И сегодня у нас здесь будет медиа день. Давайте зайдем в эту комнату и посмотрим, эм, что там будут делать ребята. <laughs> Я и достаю. Да, <laughs> да. Жора, ну как тебе твой первый лановый опыт? Ну, пока все хорошо. А, приехал. Ну как все хорошо? У меня багаж потеряли. Я до сих пор не знаю ничего о нем вообще. Вообще никакой слов. информации, когда он будет. Ну Да, мне дали на e mail просто что-то прислали, типа, извиняемся, что багаж потерян, как uh -huh. бы, будем решать. А в целом все остальное, ну, супер. Компы хорошие. Как бы с ребятами встретился первый раз, тоже все супер. Уже привык здесь поиграл 5 игр, 4 выиграл. Uh -huh. Да, так что все супер здесь, мне нравится. Сейчас, как мы уже сказали, ребята тут фотографируются, и потом, как я слышала, у вас праки уже, да, сегодня? Да, да, сегодня праки, только мы приезжаем, сразу играть. Потому что у ребят долгое путешествие было, mm -hmm. поэтому мы хотим размяться, чтобы к играм завтра быть готовыми. Давай немножко о завтрашних играх, ваш первый соперник Entity, что ты о них скажешь, как готовитесь к матчу, что думаешь mm -hmm. мы увидим? Если честно, не знаю, как они сейчас будут играть, у них замена, у них Сайберлайт теперь на кэре. Пьюру не дали визу, так что посмотрим. Я, если честно, вообще не знаю, как они будут с ним играть. Также, если так же, то будет интересный матч. Посмотрим. Угу. И завтра же будет еще один матч против Бисквоста. Угу. Что скажешь об этом сопернике? Ну, а Кост я не знаю вообще ничего. Угу. Так что... Очевидно. Просто будем играть, буду показывать свою лучшую игру и должны выиграть. Вы приехали без тренера? Да. Мы говорили о нем уже с Лешей в его интервью на канале, и он говорил о том, сколько, какой большой импакт он вносит, очевидно, в вашу команду. Будешь ли ты чувствовать какой-то дискомфорт, что его нет рядом с вами, или как вы выстроите свою работу с ним? Вот как бы это обсуждали. Ну, Гена уже построил режим по американским, он будет с нами на всех играх. Я думаю, это да не особо скажется на нашей игре. Он все равно будет с нами, мы будем с ним все обсуждать, все решать. До этого мы играли как бы в онлайне все, и думаю, сейчас будет то же самое. Ну, присутствует у тебя какое-то вообще такое предвкушение, завтрашних игр, с такими, мажор стартует. Первый mm -hmm. лан и сразу мейджор? У меня, если честно, нет. У меня как-то все обычно. Вот я приехал и также в дот играю, и все то же самое. Такие Может решения. быть, это и хорошо, что нет волнения такого. Yeah. Что скажешь об Америке? Первый раз здесь, как тебе ощущение? Mm -hmm. Америка прикольная. Прикольная. После Сербии особенно тут, ну, все большое, mm -hmm. все далеко друг масштабная. от друга, расстояние, да, масштабное очень. Напротив места, где проходит фотосессия, мы нашли великолепную комнату, просто магическое место, лаунж-зона, которую оборудовали PGL, так понимаю, для того, чтобы игроки проводили здесь время. Итак, что здесь у нас есть? У нас здесь есть настольный футбол, как всегда, естественно, обожаемый. Настольный теннис, который больше обожают, чем даже настольный футбол. Я не знаю, не видела еще ни одного киберспортсмена, который бы не играл в настольный теннис, если честно. Так, что у нас еще есть? О, боже мой, мой гад! <связывая> мы тут ложик снимаем. Первая официальная встреча сообщества <связывая> <Serpentari>. Серпентарий. <связывая> Простите за это лирическое отступление. Мы продолжаем нашу экскурсию по лаунж-зоне. А, какие-то автоматы, которые выключены. У меня не получается их включить. Написано CryLix Custom Edition. Поэтому я не знаю. А, подожди, что написано? Esports Stadium Arlington. Также тут какие-то шлемы, фигурки э какой-то чел. Я теперь этот чел. А, монополия, робот, ам, бластер какой-то. Вот так, наверное, это лучше, да? Довольно много оружия а, находится на территории Техаса. Кто бы мог подумать. А, так, что еще? Плазмы, на которых Dota 2. А, Rampage, Gauntlet. Я, как вы видите, не сильно, не сильно в... Аркадных э, играх. Однако я могу их успешно ломать. Есть э, лама из Фортнайта. И. мисс Пакман, естественно. А, это я знаю, это я знаю. Алды на месте. Даже стучек, мисс Пакман. Вот и все, собственно говоря, есть какой-то. Как это называется? Китана. Катана? Самурайский меч. Опять же уверена, что я неправильно его держу, наверное, вот так. Вот, да. Вот так вот лезвием к себе держала. Два пятой линии. Я специально так делаю. Пошло, пошло. Я натренировалась. Как она игра называется? Я не знаю. Вообще сам придумал правила, мне показалось, надо в дырку попадать. Вот и... Duelists. No, we didn't, we didn't, come on. Down, nice base, nice duel, duel. <laughs> I need two. I'm not leaving till I get it. I want my duel. I'll shoot your boy in the butt. Somebody volunteer or he gets the ass. No, oh okay. I will shoot him in the butt, this is not a joke. You see, they don't care about it. They don't you. care about it. Oh, okay, fine. <laughs> <laughs> Alright, who wants to do it? It's quick, it's easy, it's funny. Let's <laughs> Alright, we got one. Who do you want to fight? of course. Oh, okay, okay. Oh, yeah. Yeah. <laughs> yeah, to do it! Alright. All right. <laughs> <Boba laughs> who are we grabbing? Vityun. Vityun. Oh, okay, okay, now... You need to uh, put your... Uh, holster on. They gotta put the belt on with the gun. Okay. So I need that. Yeah. Well, well but no, but you can put Alec on. Okay. So, help <laughs> me. I don't know. I don't know. So. Put it like that. Put it like that. And then we'll just feed <laughs> it through there. Yeah. And then that. Uh, I'll do it. That's fine. Алик, oh, <laughs> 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 <Alica, laughs> как бы тебя звали в, uh, в каком-то вестерне в фильме? Не yes. знаю. Ah, Hold on, where's my camera, guys? What and happened to him? Appreciative to... to... commentators, Oh, no, you keep going. If you miss the first one, then you gotta keep going until something hits, you know? No giving up. Hey, where's my camera, guys? What happened to him? Oh, that's a headshot! That's a headshot! Oh, no. Oh, no. <laughs> Okay. All right, round one. Oh. В первом туре победил Вова. Но это Best of three, поэтому мы еще верим в Валика. Uh, посмотрим, right, что Давайте, внимание на экран. Три, два, один, He is quite dead. Quite dead. Fuck. <laughs> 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 hey! Fantastic. Thank you, guys. All done. That. that was great. Давненько мне не было на лане по доте. Если у вас тут так все устроено, то надо ездить почаще. Блин, ну весело, очень круто. А, что у нас осталось? Вова пошел давать интервью на английском. И все. И дальше мы едем в отель. А, у ребят, будут праки, а мы поедем с костяном в супермаркет. Такой план, а, друзья. Продолжаем смотреть влог. привели в соседнюю гостиницу. Как вы видите, здесь очень приятная атмосфера. А, купаться в этом бассейне я, конечно же, не буду, потому что я здесь не живу, а мы не вандалы. А, тем временем Вова записывает с Бэнксом интервью на английском языке для трансляции. Таким был наш медиа-день, друзья, но это еще не конец влога. Завтра у нас игра, первая игра у нас начинается в 12.00 по местному времени с Entity. Поэтому продолжаем смотреть этот влог, мы для вас постараемся осветить завтрашний игровой день. Новый день, новая часть влога. Сегодня у нас первый игровой день на Арлингтон Мейджор. Игра против Entity начинается уже минут через 45. Прямо сейчас мы находимся в Краунплазе возле Players' Room, Practice Room команды Na'Vi. Давайте зайдем, посмотрим, что там внутри, где ребята и чем они занимаются. Погнали! Да -да -да. В общем-то, Practice Room — это обычно просто комната, которую переоборудуют под Practice. Что у нас здесь есть? Телевизор. У нас есть диван. Мы хотели здесь смотреть игру. Ребята, наши соседние, помните, все красиво, но нет нас. Вы, нет, увы. И вот он практически рук разворачивается, Кость. Здравствуйте, ребята! Привет! Это, привет. Это, это, это блог, Скажите привет всем зрителям. Привет всем зрителям. Вы готовы к игре? Готовы, готовы. Да. Ну хорошо. Сосредоточно максимально. Ладно. Так, Влад, что ты смотришь? Кто там играет? Outsiders, И как там дела у них? Первую проиграли. Ага, вторая. Что скажешь по, по, драфту? Пока ничего не понятно. Вторую стадию увидеть хочется. Понятно, что не понятно. Пока ничего не понятно, но очень интересно. Мор, кто тут выиграть можешь Я думаю, Морф это очень сильный. Я Вай. думаю, вообще это не супер безымпактный герой, да, я тоже согласен. Это самый сильный... Ну... Если войда нет, то это герой любого убивает. Просто не это вот больше... твое представление, что он любого убивает? Вот миллион у него контрапиков просто. Эска... Любой, герой соскать, я тебе уже... ТБ получше было, да, чем-то? Не. Nee. Тогда? Nee. Nee. Nee, nee, нет. Не, нет, тут скайп Ну поэтому просто до тараски и все у него. У них есть время, дата раз. Onto the offlaner of Navi, even Stormstorm Storm is gonna look to try and make his way into the river. Navi, they are starting to connect to Lysa's location. they can keep him alive, they're with the ravager. Look at that sonic wave drag back into the Omni slash for the damage. It's getting tanked up thanks to the and braids. They're gonna be able to lay down the Winter's Curse as well It's No1. John's gets the blink to the northern side, but it looks like Entity. They still have issues with being able to deal with the Juggernaut. being in the middle to fight, but as soon as the blade fury expires, Sableye brings him down. To to deal with Lice next as well, it's a good no answer. This Doom will reign supreme. Who could you go on? Lycee's got to get no the one. jump in sleep, but they're oh no, Sableye. Beautiful reactions coming out from the BKB. The good luck on embraces, Well, The only Slash has absolutely nothing, and now oh. they're gonna to look to jump in. They do deal with Stormstormer. light has got another round of the Doom to work with, but it doesn't matter.

Wise with the primal okay. split as well. We're but instantly onto... Saberlight looking to the backline. Oh, ho -ho! what a curse. Katomi onto the Zeus along with V-Tune. And they're just gonna look to kite the Luna. There's nothing he can do. And up to the north they go. With Stormstormer still looking to survive against the Primal Split. It's gonna be soon to expire as Saberlight jumps in, preventing the clap, and meanwhile, V-Tune as well, surrounded by three heroes. This feels like it's game. Around the area. local break. X He's scouted out Chris Lot. get caught by the Green Call into the snapper beam with the x back. of trouble with the Avalanche cross combo and now the curse out. Solo. He scored three of them All the mana frame from K1 into the mana void as well. Oh, perfect setup from Na'Vi, the They even found Whisper, but he does BKB up and should be able to go down for this. Chris Luck, yes, yeah, moves it. Easy pick off for himself. There's your flyback by down to get my laser and try to force one back way as K1 he does go down to b -tune. Maybe they can force the fight. Chris Luck looking for the TP up with the coil. It's going to lock it down at Na'Vi. They will be able to punish the side of Beast Coast for sticking around a bit too long. Rob has got toss back again. Waited strong right into the coil, but the Echo Slam. Being committed by Gojira problem is John, there's just no damage. With oh, this around, but not the damage necessary. They've just got all the answers on the side of Na'Vi as they find another. No core being made in here from East Coast, but there's four down. And I don't know if K1 is either perfect bound to strike out from bb right time. They're Coming though, Gojira, they've already, the team up. they've already lost K1, they've lost Whisper now as well. <laughs> oh, the uh -huh. Disastrous snarl just seems like Gojira, he gets tipped in place. I'm not sure what that fireback was about. No, no. I'm not sure what any of the rotations were about, quite frankly. Radiance bottom tower. Just... Oh, we've got to see a replay of that. It's getting worse. they've had enough. Messy, messy game. A beast Что, завершился первый игровой день Арлингтон Мейджор рядом со мной, Алик. Ну, расскажи, какие первые впечатления от него. Первое впечатление. Ну, это мой первый мажор, в принципе. Я был на миноре до этого, но там было все по-другому. А здесь как-то, ну. Атмосфера присутствует, когда вот ты видишь всех игроков, которые ходят, здоровые, ты всех знаешь. В общем, все супер, мне нравится. С кем-то уже общались? Да, конечно, много знакомых моих, в принципе, с которыми я общаюсь в интернете. И здесь прям, ну, по кайфу, короче. С кем, например? С Team Outsiders, с Тундрой, вообще некоторыми там еще есть. Ну, ликвидов я еще не встречал они там сидят, хотя хоть они рядом с нами, но я их еще не встречал, но я с ними с ними хорошие отношения. Ну, давай поговорим немножко о сегодняшних играх. Все началось у нас с матча с Entity. И там, к сожалению, вы проиграли 0-2. Расскажи, что по-твоему там пошло не так, в чем была главная проблема? Ну, я бы не сказал, что это, к сожалению. Скорее. Это хороший толчок для нас, и мы сделали хорошие выводы с наших пиков, с нашей игры, с наших с наших подходов к играм. И в принципе, да. Пошло не так, ну можно сказать, конечно, что первые разминочные, но мы просто не знаю, как будто потерялись на самом деле. Скорее не в игре, а в выборе героев. А, ага, то есть и. на драфте, да? И да, у нас сюда. было, мы две игры, грубо говоря, проиграли очень-очень сильно. Вторую там вообще можно было, в принципе, забыть ее. Ее mm -hmm. не было, там тех луз был. А вот в первой могли пободаться, но надо было слишком чисто сыграть. Как думаешь, если бы тренер, если бы Гена был с вами здесь, все-таки смог приехать, все было бы немножко иначе? Да, я думаю, было бы намного проще, потому что в основном мы с чем драфтим, Mm -hmm. Он с этим помогает, а так придет, приходится там переписываться во время драфтов нельзя ему написать, то есть вот, что-то спросить и так далее. Ну да, если бы он был здесь, он бы находился прямо на драфтах в практис-руме. Согласно правилам это возможно, и потом тренер должен, собственно, уходить. Однако из-за того, что он не присутствует здесь, это невозможно, и дает свой да, да. результат. А, хорошо, следующая игра против Beast Coast. Там все произошло более позитивно, хотя на первой карте тоже там все было не очень однозначно, да? Расскажи, как тебе этот матч? Ну, первая карта, она такая. У нас все, в принципе, хорошо, но потом мы опять немного грязно начинаем играть. Закидываем, хотя у нас супер там фри игра и для меня, и, короче, у нас все три линии были супер хорошо, там только у них веник был большой, mm -hmm. но в целом получилось у нас хорошо на венях. Потом, да, мы закинули, и они немного засноболились. Но mm -hmm. у нас, в принципе, у нас очень хороший драфт был против них, мы им очень хорошо пикнули, и им было выиграть тяжело. Просто главное, если мы не ошибаемся, то они не могут выиграть, я думаю. Я uh... Как тебе формат, в принципе, что вам пришлось играть в 12, получается, дня по местному времени, потом в 17, две игры в день? Не утомительно? Нет, я думаю, это даже... Ну, это 4, буквально 2 КВ, вот ну как да. мы играем, 2 КВ. Еще с перерывом в два часа. Я, конечно, перерывы не очень люблю, но в принципе ощущалось не очень, как когда довольно быстро все прошло. Uh -huh. все. А, смотрел уже результаты группы, допустим, вашей там и соседней, результаты дня или не еще не успел? Mm -hmm, нет, я не смотрел. Ну, ну, только Астера и Спирит Только ЕГЭ я видел. У ЕГЭ вообще 0-4 по итогам сегодняшнего дня. Как удивительно для тебя это? Да, на самом деле мы с ними играли праки. Uh -huh. Они показывали довольно. Стресс, стрессовую доту, так скажем стрессовую так. Стрессовую доту? Ну, Хорошая для лана, скажем uh -huh. так, для мажора, они хорошо себя показывали. Но вот как показывает практика, что uh -huh. просто, просто то, что они пикали на КВ, они сейчас не пикают, и у них там как будто по одному сценарию все было, там uh -huh. очень быстро мы темповали, а сейчас у них как-то по-другому все из того, что я вижу. Они пытаются это делать, но их как-то останавливают, или они не могут договориться, что-то такое. Завтра большой день, потому что завтра два очень серьезных соперника впереди. Сначала в 10 утра по местному у нас Астер, верно? И потом в 16.00 ориентировочно у нас Тундра. Кто Ты уже упоминал, что это твои знакомые, с которыми ты общаешься. Что скажешь по этим двум командам? Чего ждать? Как ты а, Да, на самом деле тяжело сказать. Опять же, из того, что я вижу на этом мажоре, буквально каждая команда может выиграть каждую. Возможно, только кост как-то странно играют, но не будем об этом. А так, я что, ожидаю? Хорошие доты ожидаю. Я, по, ну, я максимально пытаюсь быть расслабленным. Для меня нет какого-то давления и так далее. Просто кайфу. хочу покайфовать от доты от Лана. Uh -huh. Первое, скажем так, крупного с хорошими командами. Мы ну, я очень рада, что ты не растерял вот эту вот свою. Ну, не то чтобы самоуверенность, а скорее да, вот расслабленность, правильную. А, даже на лане это очень круто. А, хорошо, тогда будем уже отправляться, отдыхать. Спасибо, друзья, что посмотрели наш первый влог с мажора. Нужно что сделать? Подписаться на канал, правильно? Подписаться, да. Поставить колокольчик, написать комментарий, подписаться на соцсети Алика и болеть за нами. Спасибо большое еще раз и всем пока. Всем пока.